Здравствуйте, дамы и господа. Сегодня мы будем заниматься тем, что, оживлять вот этот будильник. Я поставлю сейчас к микрофону, я покажу, что он действительно не работает. Вот здесь завод, здесь будильник сам. Тут два косяка. Сам будильник не идет. И он срабатывает, если бы часы шли, не в нужное время. Когда вот есть часы, допустим, 12, он не работает. Ставим на 4 часа, и он начинает срабатывать. То бишь стрелки надо будет переводить на циферблате, но это мелочи. Самый главный секс это здесь. Сейчас нажму на паузу, разберу и посмотрим, что там внутри. Так, что у нас тут? Я так понял, что у этих часов баланс, навернулся. А если он вернулся баланс, то нам нужен, новый баланс. Ладно, попробую снять, посмотреть, что там вообще происходит. Вообще, вначале нам нужно снять завод, поскольку это иначе может очень хреново закончиться. Так, есть у меня вот здесь такая специальная чернильница, приобрел в антикварном магазине, чисто для часовых запчастей. Сейчас накрутим. Но основной принцип так же самый, как с часами, что надо снять вначале завод, шестеренки. Потихоньку. Чтобы потом механизм у нас не разлетелся вообще по всему. Так, надеюсь, что лампа у меня не завалится. Она у меня такая интересная. Так. Тихонечко отпускаем. И спускаем, ключ, чтобы главное не разломать, Сами понимаете, как это все бывает. Ломать не строить, понятное дело. Так, вроде бы все, свободно, да. Завод сняли. Ну, походу этот будильник завалился, поэтому у него такая фигня, что не хочет работать. Так. Баланс это хреново, если он накрылся. Потому что я один часы достал. Слава. Там был косяк из-за грязи. Когда грязь, это вообще, честно говоря, это фигня. Там можно камни даже просто не разбирая. Ну, еще шурупы есть? Нет, нету. Сейчас надо попробовать аккуратно, чтобы не доломать. Снять этот баланс и позырить вообще, что с ним происходит. Чего так колбасит. Так, анкерная вилка работает. Что с балансом? Ну, обычно тут все просто. Вылетает, камень или ломается ось.
поближе поставлю, чтобы вы могли видеть. Тут ось вроде бы пока еще нормально. Но... Так. Ладно. Попробую еще раз установить. Не, ну возможно точно тут ось сломана, потому что когда ось сломана, то начинает дико колбасить. Ну-ка, а что с камнем? Что у нас, рубин есть там вообще? Рубин есть. Значит, осик хана. А это мы делать не умеем. Значит, нужно будет искать, короче, запчасть по балансу. Ладно, херня. Не так криминально. Не сегодня, значит. Хотел показать мастер-класс, но не получится, потому что не хватает запчастей. Если бы была чисто пыль, можно было бы разобрать механизм, все почистить нефрасом. Но это чисто так, в домашних условиях. Но не получится. Ай-яй-яй, бывает.